содержание сроки целей проект который вчера набрал по-моему наибольший рейтинг это организация в То есть как территориальное подразделение центрального Киевского бомба. и что мы успели сделать самое главное составили список участников балета то есть кто будет Принимать участие а, в этом проекте. А, мы назначили координаторы проекта. Это Руслан Попевский. А, Покажите, который... будь ласка. А, мы знаем место, где мы встретимся. А, еще раз напомню, может быть, кто не услышал, да? Чехова-2, это офис компании регион IT. А, 15 числа мы встречаемся. А, в 11, 11 часов. Вот. И... Более того, есть некоторые наработки, которые состоялись до того. То есть, ну, несколько месяцев назад, кроме того, вот, у тех участников, с которыми я общался, есть свои наработки, свои видения. То есть у нас будет первая встреча, где мы обменяемся мнениями, идеями и уже будем формулировать более детально цели. Хотя общая концепция понятна, это концепция ум, мы не будем здесь изобретать что-то абсолютно новое. Что мы хотим добавить из себя? Uh, ну, лично от себя я готов добавить эту концепцию, это хардскиллы, uh, связанные с uh, информационными технологиями и дизайном. Вот. И будем обсуждать идеи остальных участников uh, и также будем брать учебный контент. Через какое-то время, я очень рассчитываю, мы uh, сможем генерировать собственный контент и добавлять вот эту вот сокровищницу видеокурсов и знаний будем uh, что-то свое. Uh, Сроків пока і ресурсів нам необхідних. Нет. Я сподіваюся, що в відділення з'явиться на наступній зустрічі. Поки все, Отже, Мене запитували про таку річ. Мене запитували, яким чином повинен бути оформлений цей осеред Дивіться, Ми маємо зареєстровану громадську організацію Університет Майдану. І ті члени ініціативної групи, які будуть працювати, вам потрібно буде зробити протокол. Цієї зустрічі, Зібрати паспортні дані і надати нам ці документи для того, щоб, ми, як тільки в нас буде 16 осередків по всій Україні, ми завітлимо всеукраїнські громадської е, громадянської організації відкритий університет Майдану і таким чином почнемо діяти вже офіційно в Україні, як всеукраїнський рух. Тобто ну Це процедурна річ, але тобто, це не мова йде не про франшизу, а мова йде саме про також ці річ. Крім цього, ми підпишемо з вами того, як ви купельний меморандум, де ми окреслимо, у нас документ готовий, де ми окреслимо всі ключові, скажімо так, в, в, критерії так, і правила гри, щоб ви розуміли, в якому полі ви граєте так, і які правила його визначають. Все, будь ласка. Один коментар. Для того, щоб ваша співпраці була ефективною, обов'язково виберіть собі секретаря, який буде вести документацію того, що ви домовились, який буде робити переписку і допомагати координаторам. Це дуже спрощує роботи і дуже підвищує вашу ефективність. No, yeah. Чудово. Так, наступний проєкт. Хто презентує? Mm -hmm. Будь ласка. Mm -hmm. Допомога потрібна? Mm -hmm. так, може, будь ласка, повісти. Ми не мали таку велику команду, як ваше. Протеснить, я думаю, вы злобы. Давайте. Значит, проект называется пока что рабочее название «Городской карнавал». Мы, в принципе, отговаривали больше вчера, потому что это идея комитетского карнавала ежегодного, который будет большим масштабным событием. Но э, пока что вот, то, что мы сделали, мы собрали как бы, небольшую группу э, и решили, что мы будем э, еще, еще искать э, тех, кто сможет к нам э, добавиться и помогать. Э, вот. Зачем этот карнавал? Для того, чтобы э, всех горожан э, приобщить к общему делу, чтобы они смогли сделать что-то общее, ценное для них и чтобы... Это мог, это мог сделать каждый. Это просто, это здорово, это праздник, и это более или менее легко для каждого. Чтобы... А вот, э... Значит, кто это будет делать, опять же, комитет вот, плюс максимально единомышленников будет собирать, поскольку к этому можно привлекать и школы, и любые учебные заведения, и э, организации такого типа, как там, клубы автомобилистов, и не знаю, воздухоплавателей, реконструкторов, то есть всех, кто э, объединен какой-то тематикой. В принципе, мы согласились о том, что, наверное, пер первый этот карнавал должен быть историческим, поскольку в, Каменце, в истории Каменца были представлены практически все, все исторические пусты, и можно э, его делать в таком контексте, как тема, как история Каменца на год. Э, Пока мы не определились с датой потому что, ну, это связано со многими факторами, но э, нам было предложено первоначально сделать небольшой пилотный проект для того, чтобы как бы проверить, как он будет восприниматься в городе, и мы решили этот э, карнавал начать организовывать буквально на эти новогодние праздники, э, назвать его семейным карнавалом, чтобы люди могли приходить семьями, чтобы дети... Э, провоцировали родителей одевать костюмы, чтобы это был конкурс как бы каждого для семей. То есть, по сути, это будет карнавал, который будет поддерживать семейные ценности в городе, да, и он будет в рамках и рождественских, и новогодних праздников. И это будет такое веселое событие. То есть, ну, это то, что мы первоначале как бы придумали. Мы решили, что комитет будет, наверное, не больше десяти человек, на ближайшее время вот, создается группа в Фейсбуке в ближайшие три дня. И на, на следующей встрече, то есть встречаемся мы вторник следующего, вот, встречу вечером в помещении библиотеки и по сути мы набросаем план новогоднего этого карнавала, что бы мы хотели, вот и еще здесь, то есть мы провели небольшой, небольшой мозговой шторм, что, что здесь может быть, то есть нам нужно например, заняться поиском партнеров и организацией, потому что очень многих вещей мы не знаем, как делаются там эти праздники. Вот. Потом... Значит, то, что может быть в этом Карнавали. это и ярмарки, и мастер-классы, и театральные студии задействовать, и реконструкторские группы, опять же, вот, выйти с, с этим предложением на общественный совет города, из мэрии, вот, и состыковать все это с новогодней программой, которая будет проводиться в городе. Вот. Здесь тоже о тому, що нужно буде і для того, спонсорам зробити конкурси, ділянки призову фонд. Ну, це от то, що ми на роботі на сьогоднішній день так, дякую. У мене є ще одна заувага. За Дивіться, якщо ви хочете, щоб ну, пілот був успішний, ви повинні вже зараз продумувати е... промо і медійну підтримку цього цієї справи, тому що навіть якщо подія буде пілотна і невеличка та вам потрібно так про неї прозвучати, щоб ну, вона запам'яталася. Тому що це буде точка відліку. У таких справах це дуже важливий момент, тому дуже вам раджу. Ми думали, тому що, по суті, будемо давати в газетах обрублення, як би на столах пишуть приглашення, і ми придумали навіть дату, вторая половина дня 1 января, коли всі вже проснулися і не знають, куди будемо податися. Тобто це то мінімальне, що є для пілотного проєкту. Super, grazie, mamma.